Наша с вами задача заниматься обсуждением предвыборной программы. Ну, до сегодняшнего дня нам неизвестно, с какой программой идет кандидат в президенты Бадра Гумба. Ни один тезис этой программы мы не услышали, кроме того, как вот тестовый полет самолета, там раздавали автобусы, кареты скорой помощи и так далее. И были там тезисы о том, что надо поднять зарплату до 45 тысяч рублей. Я лично спрашивал, а из каких источников вы собираетесь это делать? Ну, мы обратимся к Российской Федерации для того, чтобы они нам помогли и так далее. То есть, ну, я задал встречный вопрос, а почему вы за 5 лет не обратились и не решили эти вопросы? Вы же 5 лет были у власти. То есть, вот такая несвязанная и с отсутствием какой-либо логики, если это назвать программой, это не программа. Мы с вами должны обсуждать то, что улучшит жизнь наших граждан завтра. Вот этот 5-летний период прошел под большим знаком сдачи национальных интересов. То есть интересы граждан Абхазии были отодвинуты в сторону, обсуждались вопросы разного рода крупных инвестиционных проектов, хотя и здесь есть конкретные экономические показатели, которые говорят об обратном. Ведь есть официальная статистика. Государственное управление статистики дает информацию о том, что с 2020 по 2024 включительно количество рабочих мест, занятых в экономике во всех отраслях, сократилось почти на 2000 человек. Численность населения в Абхазии сократилась тоже практически на 2000 человек. То есть, и вот эта заявленная якобы политика о том, что мы создаем новые рабочие места, привлекаем инвестиции, по факту она привела к обратному результату. Это тоже выдуманная, вся эта как бы надутая история. По факту вот что случилось. Я вам приведу яркий пример. Например, Черноречерское форелевое хозяйство, которое широко обсуждалось в средствах массовой информации. И экс-президент открыто об этом говорил, о том, что там вот мы привлечем инвестиции, население Абхазии будет обеспечено свежей рыбой, там появятся рестораны и так далее. В рамках предвыборной кампании мы посетили это хозяйство. Там ничего нет. Там все заросло сорняками, рыбы нет, хозяйство запущено. Все то, что было сделано и сохранено руководителем, ныне покойным Ражденом Гумба, это все уничтожено. Если вот такая модель инвестиционной политики, то мы против этого.